Да. Ой, здравствуйте. Денис Вячеславович Корзун, да? Да. Это заседательный отдел компании «Шлитка в Зовут меня Наталья Николаевна. Звоню по поводу вашего блога. Вы оформляли кредит, брали 3000 гривен у нас еще в сентябре. На сегодня задолженность 5340 гривен. Допустили просрочку уже в 26 дней. Что у вас случилось? Почему нет? Я же телефоновал. я, я я то самозанята особо, но вообще не имею сейчас никаких... Чего нет? Доходов вообще никаких не Ну так вы что, теперь решили нами так питаться за счет нас, как поставить свое материальное положение? то, Я, взял деньги на э, максимальный термин, чтобы отдать. Ну или хотя бы там возможность отдать частично. Вы взяли, туда. на 14, да. вы взяли на 14 календарных дней. Уже 26 день как вы не платите? Вы меня слышите? Да, я вас слышу. Вы понимаете, что вы подозреваетесь на данный момент в мошенничестве или нет? каком? Понимаете? Я вообще не могу понять, потому что это, цивильно, это цивильный кодекс Украины. Кредитный договор там и это все элементы — это цивильный кодекс Украины. И что теперь? Что вы не можете понять, что деньги нужно вернуть? Что вы их украли, что вам непонятно? Я их не украл. Ты когда вернете, ты посмотри, он не понимает. Я, я их не украл, это во-первых. Во-вторых, я так, с вами нормально Это Это называется. То, что у вас нет законной причины для неоплаты, вы не платите 26 дней. И сейчас вы не понимаете, вы мне рассказываете. Что вы не понимаете? Что вы взяли деньги, вы должны их вернуть? Вам непонятно? Или что вам непонятно? А так я же не отказываюсь, что как я... Как брать, так вы понимали, как идти и подписывать договора. Теперь он не понимает ничего. Потому что я, я брал, и я думал, либо сразу положу, либо частично, э -э, пролонгирую частично, но, но у меня не вышло. Что, Ну так и что, что вы думали? Идти тоже думал, пока в суд не попал. Отдавайте деньги. Если нет у вас 540, 240, э -э, придите с паспортом, переоформите не получается. 26 дней у вас не получается, но что-то с голоду вы еще не умерли. Что-то вы опять оплачено, кушаете, пьете, ездите в транспорте, а кредит вам не за что отдавать. Это не желание, это халатное отношение, это мошенничество называется. Вы слышите меня? Хорошо, если мошенничество, Подавайте документы, я приду к следователю, объясню. Все, не звоните, подавайте документы. Что значит не э, подавайте документы? Ну, а вы не да нет, мы подождем, мы подавать не будем. Мы подождем, когда ваш звонок увеличится. Мы приедем к вам на проспект. Мира опишем ваши квадратные метры. Нам же площадь нужна. Вы думаете, что, можете не оплачивать? Пожалуйста, подам... не, не говорите то, что не надо, и, иначе я начну материться. Я просто не хочу. Вы, вы девушка, я, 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 Ой, я не, не пытаюсь хотите, Не хотите корзу, отдайте деньги, швидко гроши. Я сегодня продам информацию в налоговую о том, что у вас 3000 есть дополнительные стащий дохода. Они сейчас жестко за вас возьмутся. О, если о, так нет, у меня да. может быть доход при одном условии, что это не кредит. Если вы подаете в налоговую, значит вы признаете, что это не кредит. Это просто деньги мне пришли. А если мне деньги пришли, то я вам ничего не должен тогда, правильно? Заплатили, вы взяли, 3 тысячи присвоили, значит вы с этих денег должны налог заплатить на прибыль 15% уважаемый. Ну хорошо, из трех тысяч, из времени я уплачу 15%. Я даже у соседа пойду позычу. Я говорю, 15% вы будете оплачивать, налоговая блокирует по 1 коду все ваши счета. Вы не сможете осуществлять денежные операции, переводы и снимать Вы слышите, количество. что я вам говорю? 15% от 3 тысяч я пойду у соседа продолжу. Это сколько? Это 450 гривен. 500 гривен я подожу. Но тогда я вам ничего не должен, потому что это просто доход. Да нет, у вас будет счет заблокирован до тех пор, пока вы не рассчитаетесь. А, а, а как я могу И с еще вами что? рассчитываться, если вы покажете да, это как закон? За то, что вы не уведомили налоговые органы своевременно о вашем дополнительном источнике. Это дополнительный источник или кредит? С того момента, как вы допустили просрочку, это уже является, и не несли ни одной оплаты, это является вашим дополнительным источником дохода да -да. и подлежит налогообложению. Хорошо, на... хорошо. Раз... У меня на карточке 11 Поставьте... гривен, пускай блокируют. Я даже, их... Я даже не буду идти хлеб куплять. Пускай блокируют. Так, а мы со своей стороны направим выездную группу и будем осматривать имущество все это долго, вы знаете, группа, когда послушайте. приедет без решения да. суда, она у меня может отсосать только. Спасите. И все. Ну, вот потом посмотрите, что вы видите. Ну, пускай приезжает. Давайте. Девушка, я хотел вами по-нормальному. По я, я, я вам объяснял, что, что я... по-нормальному. Если вы не знаете законов, это статья 190, уголовный кодекс... Это вы не знаете, что вход в помещение без суда... Я могу, блядь, их битой взять и сбить нас. Послушайте, ну вы в какой стране живете, уважаемые, а? Шут, закон. А вы по закону живете, взяли деньги, не возвращаете. По какой статье закона вы не возвращаете на наши деньги, объясните. Хорошо, подавайте закон, он в суд. про закон. Да, двери выйдут, зайдут к тебе, и Ну да, пускай приходят. Пускай приходят. И два никто не выдавит. Вот, вот, вот этот разговор тоже пойдет как раз к следующему. Вот это более на вымогательство тянет. Записывайте, записывайте на ночь полезно, просто сказки послушайте. Ну так я не буду слушать, это следуйте будет. Ну мне ног. Поэтому корзин, отдавайте деньги в шутка гроши. 5-340. А если вы такой нищий, 2-340 на переоформление. А теперь принципиально я отдавать не буду, только через суд. Раз вы позвонили, я хотел с И вами да? нормально объясниться, поговорить. И да, не будет. Объяснять будете. Вы руки. А, Поэтому хорошо. приезжает. Когда...